Добрий день. Починаємо урок. Розбираємо домашні задачі розв'язування, і переходимо до виконання лабораторної роботи. Сьогодні у нас остання лабораторна робота в цьому навчальному році, в сьомому класі. І потім лабораторні роботи будуть уже в наступному навчальному році. І так, продовжуємо тему і давайте. Виденька по домашнім задачам. Перша задача проста, тіло падає з висоти 40 метрів, сіла тяження якою є маса тіла, а, сила виконує роботу, якою звісно, яка маса тіла. Сила у нас, робота сила тяження МЖХ, отсюда масу ви легко знаходите. Тут навіть складніше з перевіркою одиниць. Формули прості, а перевірка одиниць потребує уваги. Але якщо. аккуратно делаете все, тут это важно. Это к моим комментариям по самостоятельной работе. Да? Перед тем, как записать формулу, мы записали кратко пояснение к той формуле, яку мы пишем. И мы не теряем баллы на самостоятельной работы Если мы проверяем одиниться то мы делаем это по-честному, красиво и аккуратно. Если это сложная переверка. Если просто то там проще. Но мы все это описываем. Далее. Автомобіль рухається дорогою зі швидкістю 180 км за годину, визначити силу опору рухові, якщо потужність, яку розвиває двигун автомобіля, становить 75 кВт. Опять, ви е, можете в лоб взяти формулу, зв'язуючу швидкість, е, силу і потужність. Але це не даст вам повні бали за розв'язування задачі. Чому? Хто розуміє, чого не буде вистачати в розв'язуванні такої задачі? Если я просто возьму формулу, вот потужность есть, швидкость есть, силу запишу и скажу, что вот задача решается так. Вот это у нас сейчас секундочку. Сейчас, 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 Вот, вот это у нас швидкость. Потому что требуется сказать, что потужность. Еще... я скажу, что вот, вот, у меня вот такая вот формула и, соответственно, Ні, так не можно сказать, бо нам нужно э, сказать, это еще це... это. Рівномірний прямолінійний рух. Рівномірний, Тому що у нас швидкість завжди однакова. О, а... от. Тому, тому, якщо ми розв'язуємо таку задачу, от це все я быстренько витерла, це неправильне розв'язання, ми про це говорили з вами. Спасибо, Кирил. Тобто ми потужність автомобіля виражаємо таки той формули, а вона правильна формула. Но нам потрібно знайти силу оперу, а не силу тяги автомобіля. И оскільки швидкість древнего константа, то сила по горизонтали, сила оперу и сила тяги автомобиля, они одинаковы. И вот только после этого я вот в эту формулу подставляю вместо силы тяги силу оперу по ветру, и тогда я могу эту силу оперу, ну по ветру или там вообще целиком силу оперы, тогда я могу ее разраховать. Это важливо. И опять для того, чтобы получить полный балл за решение задачи, за развязанную задачу, вы обовязково должны этот переход записать. Якщо вы не решили задачу, вы просто сманипулировали буквами и единицами вымеривания, да, вы получите скорее всего правильную ответ, но потому что из этих трех букв скомбинировать что-то другое очень сложно, якщо вы, разумеете хоть немножко единицы вымеривания. Але это не развязывание задачи. Это важливо, ребят, но мы выходим уже на кульминацию. Вы завершаете изучение физики уже целый рік мы выучаем физику. Может такі спеціально професіонали должны быть. Підожіть, там не 108 метрів на секунду, там 180 км на годину. А, а так, і тоді так. там буде 50 метрів на секунду, і тоді відповідь буде півтора к О, дякую. давай, зараз виправимо. Тоді зараз виправимо. Так. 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 Сейчас поправим все, що ти сказав. Вишу, вот я погорячилась. Все остальное правильно, так? Давай будем выправлять. Так. Давай. Значит, 100. Сколько здесь? 180, так? Видишь, так, я прозевала. Здесь 50, дякую. Здесь у нас будет 50. А здесь будет. И тогда 150. там будет 100... 1500. 1500. А тогда здесь будет полтора. О, дякую. О, велика, дякую. Так, ну видишь, я тоже. По ночам. Вместо того, чтобы думать, сплю. Хорошо. Вот. Проверяйте. А что только Кирилл про? А что, остальные сделали так же, ошиблись, как и я? Или побоялись исправить? Так нам было что? Як пройти, нам ну, як? а я, кто и ты, и то в Виткойте. Нам все важно. Ну я, а я к чему тебе не, не так? Не, та. не, ребят, я ж прошу, чтобы мы записываем с вами это все. Вы там молодцы, вы все сделали правильно. А если кто-то, ну правильно, да, здесь 108, если я написала 108, кто смотрит только этот слайд, он напишет, он скажет, что да, все все правильно и рассчитано правильно, разраховано. Но спасибо, что Кирилл исправил. Я ж потом запоминаю развязывание этой задачи, а потом получается, ну я меня сохраняю. Потом получится, что буду все время эту ошибку тащить за собой. Спасибо, что мы исправили. Я же для того и показываю вам все эти вещи. Хорошо. Дальше следующая наступная задача. Там тело падало с высоты 40 метров, на какой высоте потенциальные кинетичные энергии сравняются. И опором по ветре знех, то это на самом деле задачка простая. Я, конечно, специально показала, что аж у нас не посрединке. На самом деле посрединке получается, потому что энергии однаковые. Они можно кинетичную потенциальную заменить двумя потенциальными на всей высоте. И тогда МЖ велика будет 2 МЖ маленькая и высота в два раза меньше, то есть 20 метров. Вот, вот, вот у нас формула, где можно быть занудами и написать еще переверим одиницы и написать, что аж до дорівнює метры. И можно написать обчислюемые 40 поделить на 2 и получить 20 в дужках метры и так и подобное. А можно в этой формуле сразу поставить 40 метров, поделить на 2, получить 20 метров и уже без дужки ставить не будем и все у нас легко. Ну, тобто, тоже давайте правильно Распределять свои силы. Так, и еще у нас була одна задачка, которую без э, чертежа плохо розв'язувати, тому що, опять, смотрите, важель має плеч, довжины яких відрізняються в 4 рази, щоб підняти вантаж масою 90 кг до долгого плеча прикладають велику силу, э, вертикальну силу 250 н, обчислить ККД важеля. Я розумію, що хто, хтось із вас сейчас спокойно взял. И посчитал, что у нас э, сила и что э, там у нас отношение сил и отношение плечей э, обратно пропорциональны, перемножили и посчитали, что все хорошо. На самом-то деле работа в данном случае к плечам отношения не имеет никакого. Мы поднимаем на какую-то высоту и опускаем на какую-то высоту задачи, смотрите, это важно. У нас э, ККД важили, это корыстная работа на выконано, и корыстно это МЖH, а выконано FH, где H это вот это, H маленькая, это вот это видстань. а H велика, это вот это видстань. И в формулу у нас вот эти вот плечи никак не входят для того, чтобы нам от вот этих высот от видношения высот перейти к, видно, к видношению плечей нам потребно сказать, что вот с трикутник погибный поди, вот этому трикутнику трикутнику. И видношение вот этих сторон оно такое же как видношение вот этих сторон. И только после этого, когда вы сказали, что трикутники подобны и нашли вот это видношение, вот тогда вместо H маленько на H велико вы можете подставить L маленько на L велико. И снова, скорее всего, вот эту, скорее за все, вот эту формулу отримали все, все, кто развязывали задачу. Але, скорее за все, без вот этого перехода а тогда задача не имеет физического смысла. Ребят, смотрите, как у вас какие подставы. Математически вы получили выражение. То есть, як щоб це була математика, вообще не проблема. Вы математически правильно выполнили задачу. Але она не имеет физического смысла. Физического смысла. Але у нас предмет физика. Мы должны с вами разуметь, что мы физику выучаем. И мы не можем просто тупо подставлять какие-то значения в формулу. Так не бывает. Мы должны понимать, что мы решаем, какую задачу мы развязываем. Тому смысл задачи обовязково должен быть. Я, разумею, сейчас не пытаю вас, я, разумею, что многие не написали про подобие трикотников, многие не сделали вот этот переход. Поправьте, пожалуйста, в ваших задачках, кто не доделал этих вещей. Это важливо. И тут... Да, с одной стороны, я понимаю, большинство из вас хочет отремонтировать максимальный балл за самостоятельную работу. Но я хочу не только поставить вам максимальный балл за самостоятельную работу, я хочу, чтобы вы еще понимали физический смысл тех задач, которые мы развязываем. Это, с моей точки зрения, важнее, чем просто высокие баллы за задачи отремонтировать. Так, далее. Далее мы переходим с вами к домашнему заданию и к теме сегодняшнего урока у нас лабораторная по вывчению ККД похилой площины. Смотрите, вот здесь домашнее задание. Мы повторяем параграфы, ничего нового не выучаем. Завтра пообщаемся с вами устно, а потом, соответственно, еще какое-то время развязываем задачи. И вот эта лабораторная работа сейчас будет у вас в Google классе, это инструкция к ней. Вот она полностью. Завертаю вашу увагу. В инструкции для лабораторной работы есть творчество завдания. Якщо кто из вас а, хочет пофантазувати, прикинуть, прикинуть что-либо и написать творчество завдания, имеете право. Але вам в записи, в видеозаписи не дают возможности проверить вот этот факт. То есть, если бы мы делали с вами эту работу на уроке, у вас была бы возможность изменить высоту похилой площины, то есть, кут наклона похилой площины, и вы бы смогли сравнить, и померить, и посмотреть, что с КПД. Сейчас вы можете просто из формулы попытаться проанализировать, но как бы такое дело. Але, вместо творческого задания в видеозапису есть контрольное задание. Тому звертаю вашу увагу на систему оценивания. Есть таблица, ну понятно, что шапка. Есть таблица, есть висновок. Это стандарт. Замест творчего задания я оцениваю контрольные запитания, их там три по одному, за кожный, по одному балу за каждое запытание. Ну, за каждую ответ, я еще. И важливо, можно сделать рисунок с однотипным вариантом подписания, как вы разраховывать будете формулу. Або вместо рисунка можно просто сделать все разрахунки, какие вы будете работать в таблице. На ваш рассуд. Но за это тоже до 2 баллов вы можете отримывать. Тому посмотрите, что вам интереснее. Можно сделать рисунок и, и опрацювати все и как на ваш рассуд. Посмотрите. Все. Давайте я завершу запись, публикацию делаю вам, и пусть, потом будем работать работу, выполнять работу. Во.